Всем добрый вечер. Сейчас началась простудная пора. И можно приготовить инжирное молоко. Делается оно очень просто. Вот у меня кастрюлька, пол-литра, ровно на 2 стакана. Мы наливаем молоко. Моем 4 небольших инжиринки. Кладем в кастрюлю. И ставим на огонь. После того, как ваше молоко закипит, оно должно прокипеть 15 минут. Затем вы накрываете крышкой. Можно оставить так, а можно накрыть полотенцем или одеялом. После того, как ваше молоко настоится, комнатной температуры 2 стакана в день. Очень хорошо поднимает иммунитет и очищает дыхательные пути. Также снимает кашель у курильщиков. А этому молоку меня научила мама моей подруги, и мы всех детей вырастили на вот этом инжирном молоке. Поэтому, если кто-то простыл, у кого-то забиты дыхательные пути, пожалуйста, вот такой легкий способ, как можно поднять иммунитет и очистить ваше дыхание. А в интернете очень много роликов, когда мелко режут и заваривают в термосе. Это глубокая ошибка. Во-первых, в термосе молоко может скиснуть. Во-вторых, получается, что в инжире в сухом большое содержание полезных веществ. И когда вы его завариваете нарезанным в термосе, слишком получается большая концентрация, что, во-первых, неприятно может пить кому-то будет, это первое, а второе, вызвать какую-то аллергическую реакцию. Также хочу сделать небольшую сноску, что таким молоком, вот, которым меня научила моя мама моей подруги, да, у них в семье аллергики, и не просто аллергики, а аллергики-астматики. Тем не менее, да, им нельзя пить лекарства, но вот это молоко не было никакой аллергии, ни приступов астмы, ничего. Поэтому еще раз повторяю, что вы всех детишек вырастили на инжирном молоке. Поэтому, если кому-то интересно, попробуйте, пожалуйста, поднять свой иммунитет и очистить дыхательные пути с помощью инжирного молока. А еще раз повторюсь, вам надо всего-навсего на пол-литра 4 небольших инжиринки. Резать их не нужно. Все очень просто, как я еще раз вам повторяюсь, да. Налили молоко, положили инжир, доводим до кипения, кипятим 15 минут, настаиваем и пьем. 2 стакана в день вполне достаточно. Будьте здоровы, оставайтесь на моем канале, пользуйтесь чатом, делитесь своим опытом.